Мужик долго не был дома. Приехал, стучит в дверь костяшками пальцев. Никто не открывает. Он стучит кулаком. Все равно не открывают. Он ногой. Без результата. Тут соседка высовывается из-за двери. «А ты рогами постучи!» Затащила мужа на огород теплицу перекопать. Ему ясен пень, жуть как неохота. А я сижу на перевернутом ведрышке, кукушку слушаю. Ну и говорю: кукушка, кукушка, сколько мне жить осталось? Кукушка не издала ни звука. Тут муж из угла вопрошает: может, подождать копать-то? Алло, а Света дома? Светы нет дома. Уже 12 ночи. А вам, родителям, хоть бы что. Где Света? С кем Света? Позвоните ей, позовите ее домой. У меня уже нет денег поить вашу дочь. Давай сыграем в пожарную машину. Давай, а как в нее играть? Моя рука скользит по твоей ноге вверх. Вверх, пока ты не скажешь красный свет. Окей. Красный свет. Пожарные машины не останавливаются на красный. Кто-нибудь когда-нибудь задумывался, сколько же все-таки литров пива содержит фраза? Может, по бутылочке? В кафе. Девушка, это вам от мужчины, сидящего вон за тем столиком. А что это? Его счет. Врач говорит пациентке. Курите? Да. Пьете? Да. Ну и так чего же вы хотите после этого? После этого-то мужика.